Буде можливість поспілкуватися, сфотографуватися. Ще раз кажу, часу директиву і спілкування. У нас сьогодні тут на автограф сесії присутній Олексій Лень, гравець клубу Єн Мурзі. Ми Гана Вікторовича, відпустимо відносно швидко, тому що паралельно що відбувається. Ми всі розуміємо, що завтра історичний день для українського баскетболу і українського спорту загалом. Команда готовится в рабочем плане. У нас есть вся информация по Испании. в рабочем режиме. Мы готовимся. Все живы, здоровы на сегодняшний день, и я надеюсь, что мы дадим хорошую игру, покажем хорошую игру с Испанией. Приглашаю всех зрителей и болельщиков прийти и поддержать команду, потому что шестой игрок это очень важно. Посмотреть на игроков МБА, посмотреть на сборную Испании. Это, в этот раз ми будемо виступати в сильнішому составі, який був у нас за всю історію. Будет інтересний баскетбол, напряженний і красивий, скажімо так, напорається. Ну і ще одне питання. Власне, напевно, пісні до ви наскільки міцна по, по складу, що вдалося напрацювати за ці два тижні підготовки і наскільки дійсно гравці вже їдять цілим. Все ребята профессионалы. Было очень приятно работать. Я получил большой заряд от Леня Михалюха. Они действительно профессионалы, они играют из большой группы. И были опасения по... на начало, были какие-то опасения, но ну, после первых тренировок я понял, что мы разговариваем на одном языке, одна цель, задача победить, и мы настраиваемся только на победу, и все разговоры у нас внутри победа. Від двох тисяч гривень. Якого є бажання, можете замовляти в магазині нашого технічного партнера РРА, так само на офіційному сайті. Я розказав впечатлення це ті ж самі, яка приїжає разборня України кожного. Стараюся показати максимальний результат, стараюся допоможу любятам, допоможуть свої страні. Відіти на серед, що я приїжджаю та побіж. І, і кожного, коли я приїжджаю, ми стараємося виграти всі можливі ігри, які в нас є. Приємно відчувати інтерес до себе з боку українців, з боку рідних. І наскільки ти в Штатах ну, це відчуваєш? Розумієш, що за тебе вболівається ми тут. Да, было на самом деле очень приятно возвращаться назад на родину, и меня всегда, как, как только я встал с самолета, всегда приятно встретили. Было очень много людей, которые встречали, и, и даже на улицах узнают, это было приятно. Я не знал, как меня примут после, когда меня здесь не было где-то 7 лет, и, но, но люди как принимают с, с радостью и узнают, это очень приятно. Кія скажу для наших гостей, для журналістів загальну інформацію про продаж котрий матч сподіваюся, пова на шлах. Ще залишилися квитки у палацпорту, але це квитки, ну скажімо так, бокового сектору, четвертий, п'ятий сектор. У кого є можливість, звісно, купити їх бажано сюди, підтягнуться. Можливо, є питання до гравців чи немає, я буду сам задавати. капітан Збірної України. І Сергій Гладер, один із лідерів команди, людина, яка ну, я думаю, що всім запам'яталася за останніми матчами, Привет. за останніми виступами за збірну України, всі в прекрасному гуморі, в прекрасному настрої. Скажу, що щойно хлопці відпрацювали тренування. Ну, от Льоша, до речі, так спішив, що навіть вирішив не закутана. Слава які враження відчуття від тренувального процесу, який настрій перед Іспанією. здравствуйте всем тренировки проходили в быстром формате так как очень мало времени было на подготовку всего одна неделя в полном составе поэтому пытались все максимально в сжатые сроки все успеть и я считаю что вполне достаточно успели подготовиться поэтому завтра будет жарко и вы это увидите то, что не то не У нас есть оставленная горчинка с прошлого, из прошлой нашей домашней игры, где мы провели один из худших матчей за последние года, поэтому мы не собираемся падать лицом в грязь и постараемся взять реванш в домашней арене и будем биться до последнего, несмотря на результат. Чего очикваешь виду болевальники в матче самопротив Испании? Все-таки это шестой играешь, наверное, буду. Добрый день. Поддержка в предыдущих играх, в предыдущих окнах очень не ощущалась. Вот. Надеюсь, что завтра будет не хуже, а намного лучше. Только этого ожидаем от болельщиков наших, потому что сами будем отдавать все силы для того, чтобы пытаться победить. Во-первых, потому что Испания, во-вторых, турнирное положение нам не позволяет делать ошибок. Поэтому приходите, поддерживайте, мы очень этого ждем и постараемся отдаться на... отдать все свои силы. Как многие говорят, что нету звезд мимии, да, но, так как вы не так, но хороший рост, как можно оценить, Испания есть Испания, она всегда играет в быстрый баскетбол, умный, грамотный, с хорошим тренером. Поэтому будет тяжело, неважно, кто приехал, кто не приехал. Давайте сначала сыграем первую Потом будем думать о втором а, Все знают, что болельщик Это считается шестой игрок Поэтому я, я приглашаю всех на игру Я приглашаю поддержать сборную Поддержать нас И очень надеюсь, что зал будет Абсолютно полный И ваша отдача будет Такой же, как и наша Спасибо большое Полівальників сюди з нашими зірками, можливо, отримати автограф. І, в принципі, ще раз наголошую на тому, що дуже чекаємо на вас завтра у е Київському е Україна Іспанія. Відтак, давайте зробимо. Я єдине прошу от, сидяться. Наші хлопці можуть зробити розписалися <плес> на круті.

4? Давай один. По одному, сейчас Может, все будут подходить. Сказали да. по одному? Сказать, да. по одному. Может, да. я не, я не... Может, билет? Да. А. А. Здравствуйте. Здравствуй. Давай. Привет. Конечно. На, Пробуем. Но я так понимаю, что задние ряды в первую очередь должны подвинуться. Потом пошли... Ребят, сделайте два шага назад. Я буду буфером. Отходим два шага назад. Отходим, отходим, отходим. Ребят, это не два. Ну отойдите на два, я прошу. Есть вариант. Ребят, сделайте два шага. Давайте. Все в одну очередь. Ребят, пожалуйста. Ребят, пожалуйста. Давайте.